Здравствуйте, уважаемые телезрители! Меня зовут Кеша, и я, как и прежде, живу у собаки на кухне. Вот, собственно, собака. Его зовут Максим, мой хороший друг. Спасибо ему. С радостью спешу вам сообщить, что закончились 2 недели моего жесткого заточения. Для тех, кто не знает или не понял из моих предыдущих видео, по предписанию полиции, так как я являюсь гражданином Республики Беларусь, мне нельзя было покидать эту квартиру в течение 2 недель. Теперь этот срок, ну, закончился. Теперь я могу, как и все нормальные люди, выходить на улицу, вот в магазин, там гулять с собакой. Мы с Максимом ходили, гуляли, заходили в супермаркеты и были весьма обескуражены. Весьма обескуражены были всеобщей такой повальной безалаберностью. Потому что сразу, когда объявили вот эту всемирную пандемию, потом выходные дни, все как-то сразу засуетились, испугались, дома сидели, кто-то там без конца руки мыли, в масках ходили, то есть даже больше, чем надо, некоторые на личных авто ездили в масках, то теперь... Все ходят, заходишь в пятерочку, бок о бок трутся. Большая часть людей без, в масках, ну, единицы там. Человек тоже на улице, вот на лавочку сел, встал, жопу почесал, в носу поковырял. Как будто так и надо, как будто нет проблемы. Ну, понятно, понятно, все успокоились, потому что видят, там люди на улицах замертво не падают, в общих ямах никого не хоронят. Значит, типа, все нормально, ну... Конечно, так как при чуме в средние века не будет, но нормы гигиены, ребята, нужно соблюдать, нужно их ужесточить, и об этом я хочу вам вот немножко сейчас напеть. Эта песня, ну, она не совсем чтобы песня, а как комические советы, трагические куплеты. И посвящаю я данную музыкальную композицию моим любимым музыкантам. Это Виктор Цой, группа Кино, и Виктор Адыга, группа Корбит. Каждый раз, выходя наружу, маску надень на рожу, надень маску на рожу, рожу закрой. Помни, что тебе нужно. Будь осторожен, будь осторожен, следи за собой. А когда возвратишься домой, руки с мылом помой. Обязательно руки помой, родненький мой. Следи за собой, родненький мой. Следи за собой, следи за собой. Следи за собой, родненький мой. Следи за собой, следи за собой.